Ну что ж, погнали. А ты демку не будешь вырубать, да? А надо? Да можешь оставить? Не. Это ебасик Мефодий. Да я самый бесполезный просто. Паникер. Еще как ты угнал. А потому что я тоже паникер, слушай. А я так и не смогу. Ты реально паникер? Да, я реально паникер. Ема. Сейчас убьешь меня там. Это Это Мефодий! Вызови Мефодий сразу. Это не я. Да потому что ты убил и в люк прыгнул, Мефодий. Серьезно? Когда? Не было времени. на Почему ты его называешь Мефодий, если это жук? это. Жук это в чате. А так Мефодий, да. По никнейму. Почему сразу Мефодий? Ёб твою дивизию. Ах, Можно в ответе сказать, пожалуйста, что-то я заблудилась. так. Я так уж и быть просто воздержусь. Так, где вот Мефодий? Да, Ой. сразу за меня голосуем. И пофиг, что это начало игры. Ну ты убил при мне в люк прыгнул. Чё? Не было такого. Корич странный. Так, это еще и белый записываем. Очко это трохнил оставлю, что это не я. Кого? Вот там есть чувачок трохнил. Ну что? Давай очко. Ща палку достану, бля. Тебе просто там трещину по твоему линзу Ладно, пойдут. я ж вам покоя все равно не дам. Да, еще я вам саботаж могу устраивать. Помните, да? Да я помню это. А мне Так, так короче, далеко бежать. ебасик, ты убийца. Плюс белый убийца. Все, 3 убийцы есть, осталось их выкинуть. Передо мной так любят двери закрывать. Да-да-да, я стараюсь. Спасибо. Вообще не костер, а костер, ну ладно. Я просто уже настолько привыкла, то, что все костер называют, то, что даже внимания не обращаю в последнее время. Да потому что ее нету в английском алфавите. Ну, бывает. А Там все, это закрыто. бобрики, закрыто, я закрыл для тебя. А, Костя, привет. Ты убийца, кстати. Да. Я тебя Да? убью. Ой, а что у меня по заданиям? Кстати, а что Думаю, делает белый гадюка? бывает. Вот есть предатель, а есть гадюка. Вот чём А вот я не прикол? знаю, она либо отравляет, либо еще что-то. Она вроде что-то по типу отравления делает, я не помню точно. Ай-яй-яй. Тебя убили? А как? Заявить вот это Отлично, этот. отлично, Я, туда. кстати, понимаю, как гадюка теперь убивает. Я не Лаймовый? успел в прошлый раз узнать. Меня просто хотят Вы кикнуть. угораете, что ли? Потому Давай, что давай, тут давай, два давай. предателя, Это вот все они ебать. оба зашел. Это все ебать. Вот сейчас да, я да. заебазика всей душой и телом, то, что он не предатель. Да Если нафиг, он еще и это всё добьется того, ебазик. что предателей выкинут, то Ещё- ебазик вообще святой человек. У меня задания чуть-чуть кончились. Я не Закончились? хочу туда идти. Да. Я не хочу туда идти. Меня ж там убьют сейчас. Давай, давай, Ебазик, заходи, мои заходи. догадки были верны, Я то, всё что порешаю, кто это Костя. стоит. А, Это не белый, а почему он тогда... Чё? Убежал. Я просто обожаю вот эти мемы, которые получились с Эдисона. Это просто что-то. Ну не, ну, пожалуйста, ну не сейчас. Ну почему мне сейчас? Я пердоль. А что это такое? Как произойдет убийство, мне нужно будет его расследовать. Чего? Кто-то из медотсеков СО2 сразу же. А, жук мирный. Жук мирный. Ты Я не чё, знаю, ну, зачем ты вот, говоришь. Так ты сам сказал. м? Чё Я сказал? оборотень. Он Ничего, типа кикаем. сказал, типа, как у детектив. Тогда. Не, я гадюка. Ты все подряд, да? Да-да-да. Так передо мной любят двери закрываться, и я просто... Не, когда двери закрываются, это я. Понятно, все, спалился. Да. А откуда Не, он знает? я люблю перед тобой двери закрывать. Ну, так и поняла. Ебазик. Пробуйте. Да! Ну, успела доделать Я тоже. задание. Я не задание успел не доделать, ни к нему подойти. Это ебазик. По-любому. Бежевый. Если это сейчас не бежевый, то это черный 100%. Бежевый, поч, бежа. Не, вот есть подпись бежевый, там видишь, который никнейм я. Ну, желтый получается. Если это Нет, щас- есть бежевый. Да, Это если желтый, это желтый, да.
Такие Костер тоже. бежевые. А Костер тоже уловил весь вайб, то, что это всегда ебазик. Если это не бежевый, то тогда Это это ебачик. черный 100%. Он просто вышел. Кто? Бежевый. Бежевый. Серьезно? Тогда это ебазик. Да, это ебазик, все, голосуем за ебазик. Он за мной Хорошо. бежал просто так. Боже, как сложно за это играть. Это что такое? Как понять? Просто Это ещё мозги и ломаются. Все, я, Мефодий и ебазик. Это трое. Не, это по... А, хотя Костер, вот еще. Осуждаю никнейм Коралла 143 уровня. Ну это Костер, все. Это ебазик и Да, Костер. да. Вы что думаете, я умом отличаюсь? Ебазик. Ебазик, Только почему ты давайте молчишь? честно, если кто-то из нас предатель, и вдруг кто-то перед кем-то из наших палится, то мы это не озвучиваем так. Ебазик, почему ты бежишь за мной? Ебазик. Ебазик. Ну почему, ебазик? Он там, не надо, Ригер. Он бежал за мной. Вот он. Ехать у вас тут, конечно, самогонки. Самогонки. Не, смотри, если гонки на велосипедах это велогонки, то гонки на самокатах. Это самогонки. У Да. бабушки самогонки тоже происходят там. С дедом. Просто на пару самогоняют. Ненавижу это задание. Со мной. Ты понимаешь это? Чё, мне ещё подойти, наверное? Да плевать, занимайтесь этим сами. Я пытаюсь понять, где за миссия вообще. Опять. Это и без меня успеете сделать, вот я же говорю. А ёпарас, это Что где? предатель, слушай, 2 раза подряд. О, нашел. Сейчас красный меня грохнет, отвечаю. А, двери закрылись. Open the door. Open the door. А ну-ка, дай-ка я тебе допрос устрою. Так кому ты допрос устроил? А, ты следопыт. Ой, ты этот сыщик. Допыт. Да я откуда знаю? Я-то Давайте следопыт. выполняем миссии. Так, кто-то на камерах стоит. Я. Ну там один. Мы же все в одной Видишь? комнате, чтобы вы понимали. Ну, Фоди, откровенно звездишь, ты не на камерах. И два. А, ну вот. Еще раз так вот пошутишь. А я начал подозревать тебя, А, это ну. хуже. Погоди-ка. А где ты, Бобрик, сейчас? Я в реакторе, ну не в реакторе, а в А двигателе. ну-ка, Привет. дай-ка я тебе допрос устрою. Да давай. Так. А! Кто-то в люк запрыгнул в медотсеке. Красный. Так, ладно, это сейчас точно был не Бобрик. И дай угадаю, это был я. Да. Не, я сейчас поверю, что ты красный реально. Не, ну просто чисто технически не успел бы добежать до медотсека и в люк прыгнуть. Да, по мне это либо И сейчас так вот этот, который говорите. с ником, который я осуждаю, либо красный. Либо красный, да. Все. А, либо Костер. Это я. Я за вот этот, который с ником. Из-за ника просто для него. Блин, ну я случайно на него нажал, я бы хотел ему поверить, ну ладно. Если не он, это красный, если это не красный, то это Костер, а если не это не Костер, то это Супер Сись. Я тебе говорю, это я. Так ты так каждый раз говоришь, слушай. А я начинаю ей верить. Шитана. Верь, верь. Да я тоже, но я поверю ей только после Супер Сися. О, Опа, был предатель. красный. А кто на Отлично. него валил? Кто на него валил? Я. Розовый, ну коралловый. Да ладно, Да ты есть. чё? Навряд ли. Не знаю. Да ну Да боже. нет, ну пожалуйста. Просто, ну, Фоди, рвите это меня бы вместе четверо. так бы не делал. Рвите меня четверо, Почему? только заберите у меня эту роль. Пожалуйста. Давай Потому что поменяемся. убийца. Давай поменяемся. Ну что Да, угодно, пойдемте только не в это. клуб. Я там был, там ничего. О, жук. Пойдем с А, тобой, пойдем нужно еще. 5 человек, чтобы отдельное лобби играть, да, Да. ты говорил. Да, так что можно Сейчас писать Ригер может Ригеру. присоединиться. Open the door.
Во, мы можем сейчас... Я говорю, они постоянно Лобби передо спасать. мной появляются, закрываются. О, понятно. Ригер, привет, друг. Привет. Если что, у нас Э. получается Костер Бишка. Тот самый, Ничего который- Ходи, такого войди в нового. главную комнату, тут красного переходит. Как это? Да? Прикольно, прикольно, мне А. всё, мне нравится. Нравится. Чё? Костер, ты как? Я промолчу. Молчи дальше. Шиф. Он сразу меня начнет подозревать, да? Да. Ну, кроме тебя, это никто больше. У всех есть алиби. Коралловый пёхал красного. То есть это не коралловый и красный. Супер Сиси я вроде бы видел. Это не он. Шрапер окей. Сёмга. Ну, он Сёмга. Чё с него взять? Так что остается только ебать. Я на следующей игре зайду. А Откуда? мы на следующей игре сделаем отдельное лобби в 5 человек с одним предателем. А, окей. Типа мы пятером? Ох, я О, щимба. Да, Тео, можем Если свой не лобби ебать, создать наконец-то. будет. Там, правда, будет сложно, когда один убийца, все. Ну ладно. И вот песня вроде вышла давно, а у меня в голове до сих пор она играет. Бывает. Но это хотя бы не Марабу. Сидим с бобром за столом, вдвоем Бывает. на На ужин ужин. готовим полено. А Я то, опять это задание что выполнила. наболело. Кого чего? Я что, умирать? Я сейчас за одним интересным человеком наблюдаю. За мной, да? Ебать. За очень интересным, тем, кто меня убил, да? Это бобер, это бобер. Ой, Осуждаю. так, Уху, Васик, уху ел. впервые. Я тебе верю, ебасик, поэтому давай будем топить за жука. Вот Как после тебе этого я такая начинаю думать, что вы А? оба... Вы оба Ебасик, по-любому как тебе предатели. такая идея, Да. что Я нашла будет? второго предателя. Что? Так, второй предатель, подожди. Значит, это ебасик. Короче, кикаем ебасика. В Монге есть роль гадюка? Вот меня Осуждаю. эта гадюка и убила. Вот гадюка. Я король. Да. Мефодий. А, Ну ты знаешь, кто это. чего? Ты знаешь, кто это. Вы оба предатели. Да, и предатель один. Ну не оба предатели. Предатель один, кстати, остался. Сложно, когда... Так, вы ну, у оба- него, я заметила всегда то, что если один предатель остается, у него всегда два предателя. Мефодий, ну ты знаешь, кто это. Нет, кстати, что прикол. Для кого я вторую игру, которая по дням рассказываю, вот, даже уже в этом лобби знают, кто виноват всегда. Черный. Естественно, да. Либо Мифорди. Мифорди. Фу, Мефодий. Нгррр. Онке? Рар. А, Мефодий, ну почему? Ты ведь... и корона, бро. Сказал правильно. Не корона, бро. Хочу и базика с собой на тот свет забрать. Не надо мне туда забирать. Ты на приколе. Слушай, даже если ты не предатель, всегда я буду забирать тебя с собой. Запомни это. А я все выполнил, оказывается. Я тоже все выполнила. А Буду какая выполнять. еще есть роль, чтобы в А люке ну-ка. прыгать? Чё Инженер. попробуем подойти? Инженер. Так Бобрика А. убили. Да, вот он со мной летает. Естественно. Я еще не смог выполнить. А ну-ка, Бобик, дай-ка я тебя допрошу, а? Ты где? Так я умер. А, да, Мне ебазик-то. очень Ебазик, интересно, а иди как сюда. дела у этой Иди сюда. гадюки? Давай, Иди сюда, иди сюда. давай. Иди Да? сюда. Так, вопрос. Ох, я ваш. Предатель. Ну, там такая роль есть. А ну-ка, или ничего не изменилось. Я сколько проспал. Я уверен, что это А ебазик. какая Как только он хотел? остановился, включился саботаж. Это ебазик. 8, 4, 4, 4. Ой, лишнее. 8, 4, 4, 3, 8. Ай-яй-яй. Это ебазик, я понял. Не-не-не, брат, уже я к тебе подходить не хочу. Это ебазик, это ебазик. И при этом ты за ним бегаешь. Не, я просто слежу за ним.
Остальные миссии хай выполняют. Ну, ребята, выполняйте миссии, ну, пожалуйста, ну, пожалуйста. Так один не выполняет миссии, в том-то и прикол, это... Да, это ебазик, просто. Труп появился, когда ебазик. Если сейчас не он сдох, то это он. Да, Ну это что ж. ебазик. Да, ну вот ты сейчас очень сильно прокололся, ебазик. Ты понимаешь, что просто в самом начале ливает второй предатель, и я соло оставлюсь. И я слишком угодил еще. Я хотела показать ему задание, он взял, убил меня. Ты понимаешь, я Да, просто тебя. соло остаюсь. Как мне играть, если тут на 2 человека рассчитано? Всё, свое лобби делаем. Да. Да, давай. Иди давай. Сейчас чисто, если я попадусь просто импостером, просто. Чё будет, если будешь? Не, ничего. Все, не форди. Фу, не форди. Ага. ПР. Пар. Это Костя. Да. И не скрывает, главное. Да. Он нам пока что еще нужен. Пока что. Пока что. Да-да-да. Пока. Я Где выкинула. мусор? Я уже выкинула. это кушать. Так, Долго ты ходили. такая. Так я недолго ходил, я шел. Долго. Напрямую. Так ты просто все быстро делаешь. Могу доказать именно для Бобрика, что я мирный. Вот иди в Ребята. этот сек. А, народ, Иди Да, ты просто сейчас выполняй- будешь выполняйте он тебя миссии, убивает. я за кораллом прослежу, я за кораллом слежу. Он стоит на люке прочистки. Да. Чё? Вот приди в медосек, вот реально не вру. Если я сейчас приду, ты меня убьешь? А если Нет. я сейчас приду, ты Честно. меня убьешь? Вот честно, нет. Он предатель 100%. Да. Ебасик всегда предатель. Я сейчас сдохну, то это коралл. Если я сдохну, это ебазик. Даже если вы увидели, что это не ебазик, меня убил, это ебазик. Кораллы были там. О, мы уже почти задание выполнили. Опа, кто умер, кто умер? Желтый умер. Да, Жёлтый? это точно не Бобрик, это точно не Бобрик. Ну-ка, Репортить? я перехватываю, если что. Не-не-не, пока что не репорти, ладно. Да нет, зачем щас? Сейчас. А вот как этому человеку Молодец. доказать, что не репортил? Ну почти задание выполнили. Мне кажется, саморепорт. Он же Почти сейчас- задание выполнили. Чё ты мешаешь Сене? Это сейчас либо Сене. Сеня, это либо Костя. У меня два варианта. Это Почему я. Костя? Так а чё ты мешаешь нам задание выполнять? Значит, ты пытаешься. Как мы не выполнили. Сам сказал Стива, сам голосую. От Сеня вообще что? Как дебил. От Сеня вообще рандом, челик. Я на него гну, Да-да. как будто он войти. Чё я несу? Надо выполнять просто задание. Я прям все выполнил. Я тоже все выполнила. Я Почти мне отлично. осталась, по-моему, одна миссия. Вот и все. Вот зараза, я так и знал, что он. Вот ну, после начальной игры, что Это вот Костя, это Костя, это Костя. Триггер, это триггер. я палить не буду, кто О. это был. Я просто пойду выполню Это миссию. Костя. Он же говорил то, что это Костя может быть. Это я. Если бы. Так, подожди, я видел, что Костя мимо меня пробежал. Это не он. Костер. Это не Костер. Это не она. Не Костя. Значит, Сеня. Ну все. Он Да. такой бутер. Не, это не Сеня, кстати, тоже. Это Кирюха. Ой, Кирюха. Ригер это был. Чё? Да. Я просто такой бамс, такой помер. Ни с того ни с сего. Ну, Вы мы- понимаете, убийца Бегите. сейчас просто один килл. Бегите Сделайте все. Бегите от триггера. Просто сразу же. Либо кнопку пытайтесь прожать. А чё, кто задание не выполнил еще? Я уже бегу. Так Это выполни. А как тут? Я не могу. Просто на Сеню все. Просто. Итак. Я сейчас съем микрофон. Ну хотя просто. бы роль какую-то. Я ученый. Да я ученый, жопу ставлю. Вам хана, ребят.
Какие мы медленные. Ну, Бобрик, ну ты же понимаешь, что я жопу не просто так ставлю. Я когда Что уверен это в чем-то, я жопу ставлю. такое? Ты не уточнил чью. Поставь свою. Я чего свою? Там какого-то челика пульс прям быстрый, Короче, бешеный. Ебазик, ты ставишь свою жопу, а Ригер ставит свое очко. Договорились, что он не предатель. Да. Вижу, Ой, очко, Ригер, не а, вижу фотик, препятствий. фотик Прекрасно, поставь. прекрасно, там безопасно. Ну, пульс, когда там у кого-то прям бешеное сердцебиение. Кстати, а вы Меня. замечали, что когда вы провода проводите в миссии, то там Медленно. есть картинки, как на плойке? Не, да. У тебя Там крестик, крестик, квадрат, нолик. круг. Ну, короче, мы поняли, что там Фоди поставил очко на то, что он не предатель. Двое сдохли. Один это с очками, а другой, у которого был пульс бешеный. Заявить? Что? Так. Кто? Где? В связи был. Что, вот так, разберем, закрепим, складик, убил. Нет. Это Ригер. Ригер. Это ебазик. Это ебазик. Не, ну смотри, если он знает, где убили, но не зарепортил, то уже как-то подозрительно. Ты видишь меня белый дефает, поэтому все. Это ты, поэтому. Вы оба предатели. И КМ зачем, если? Он что там слишком много на себя возомнил. Добре, а то я вже замахався грати. У тебя с микрофоном. Да, как будто с CS 1.6 сыграл. Это у юзера Ой. микрофон получил? Вы чё, гений, что ли? Просто full хаус. Ну да, тебя. Это мой корабль, понял? Это мой корабль, тебе тут не место. Так, Я теперь жопу кикаем ставил. ебазик. Я Теперь жопу кикаем ставил. Теперь кикаем ебазик. Да, следующий ты ебазик. Мой Я просто АФК буду питомчик, а стоять. мне Я грустить просто тебе теперь. докажу, что это не я АФК стою сейчас. Мой Буквально. питомец. Но он АФК стоит, это ебазик. Всегда просто да, на любой вопрос Да. отвечает. Что за негодяй? Какой хороший человек. Что за Так, я уверен. негодяй? О, Костер, оказывается, не предатель. Да. Я тоже сама себя удивился. убила. Кто? Я сама себя убила. Ага, конечно. Я могу сказать, кто это. Ну, Но смысл? Ну, а, кстати, я как будто попал, да? С моим высказыванием после моего кика. Предлагаю за Сеню, типа это самый репорт. Если это не он, то это ебазик. Если это не ебазик, то это Мефуди. Yes, it's me. Нах, Эдвин. Ні, це я. Голосуйте за мене. Да не бреши. Подожди, юзер с нами? Да, он здесь. голосует. Давним-давно весь ефір з вами. Что он Да. сидит тут, если мы снимаем видео, а его нет? Ну так да ж. Я теж так думаю. Ничего страшного. Так что ты А не гри сидишь? цієї нема. Так купи. Дай гроші. Я ему хочу потом купить, но просто мне надо решить, как ему закинуть. Потому что проблема в том, что, говоришь, я пробовал через приложуху, сейчас скажу, как называется. Wise, что там, короче. Ну, называется вроде Wise. Или Виси, не знаю, как напишется, короче. Через нее тоже у меня не получается. Там какой-то айбан надо ввести. Я не знаю, что это за матюк, даже впервые слышал. Я знаю. Через сайт. Це серійний номер мій. Скинешь мне его, IBPA попробую. називається. Вот скинешь мне его и попробуй тогда так это закинуть тебе. Надо будет закинуть ему, просто надо понять как. На уж скинул айбан и попробую через айбан это закинуть. А, через GTSL. Я таких матюков даже не знаю. Надо А ты посмотреть. что, сайт не знаешь, вот это donatов.net? Не, я такой тоже не знаю. Так там изи пополнять, там просто пишешь Steam, ник Стима, типа, который там, когда создавал, типа, аккаунт, там, самый первый ник, вот это написать и все. Сама суть в том, что надо ему закинуть туда просто на сам Steam. Ой, не на Steam, на карту, короче, денег, чтобы он просто взял и купил себе эту игру. У меня вообще, там вообще можно любым просто там, типа, эта игра может стоить дороже или типа такого. На из-за- кухне я. Фантом, у нас есть фантом. Прям А перед тут я даже ним. увидел, люди играют то, что... Если вы не увидели, кто это, я не знаю. Я А, могу стой, я понял. подсказать, кто это был. Это был Я человек, понял, на это которого вы Steam. до этого валили. Если вы это не поняли, я не знаю. Как. А просто full все были, стояли.
Он уже просто из виски выйдет. Они говорят, у нас нету аргументов, но давайте по приколу коричневого выгоним. Потом синий говорит, я за коричневого, но я знаю, что это не он. А, это Сеня был. Crazy. И серый. Господи. Ну, собственно, это хоть что-то тоже интересно было более чем. Да, всем спасибо, Вот всем точно. пока. Подписка, лайк, не забываем.